и сегодня мы намагаемся на кринжануть в YouTube шорте Да, вот так вот. И... И цей. Если я кринжану, то видео закончится. Погнали! Так, ну это просто... мемы по Undertale, это нам не интересно.

До речі, якщо це відео набере хоча б 5 лайків, я скачаю чарлі за стейк. Тобто цю ігру. Нічого не маня! Ну, это прикольная анимация. Ладно, дальше будем спам. Я так и думал, что буду <рик> да. так. Так, мне будет какое-нибудь дерьмо. Так, ну что нам не интересно, что будет. живем? что? Ну це не те що прям крінжово. Ну, десь таке. Мій крінжометр заповнився десь на чуть менше половинки. Відео закінчиться, якщо він заповниться повністю. Попробуйте шоколадный батончик с природы. Я сама этот батончик не пробовала, ведь он состоит из фторида натрия, цикломата, мальтодекстрина, перегидроксибензойной кислоты и... Перегидроксибензойной Какой кислоты? Идентичные натуральные добавки клубничка. Здесь так и написано мелким шрифтом. На казахском. На казахском. Я согласилась сниматься в этой рекламе, потому что очень ценю вкус натуральных продуктов, которые я могу позволить себе купить на гонорар от этой рекламы. А вы покупайте сласти природы. Ну, шо сказать, зато честно. Привет, брат, твоему брату Егору. Желаю всего хорошего. Так, он сейчас... <музыка> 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 О, кстати, я хочу поиграть в цей мод Friday Night Funkin'. Да, рачее, я, вы, наверное, не знал, но я страшный валат Friday Night Funkin. Я постоянно, блин, в него играю, даже сейчас. Посад! Смерть я одурачен закон Я пришел, а когда тебе поклон? Человек, что сумел одолеть короля В чем же цель посвятить ведь нее меня? Так, узри, кто теперь будет за меня Это встреча, последний мой шанс спасти мир Который из огня до полыня. После смерти твоей должен цвести. Это все твоя вина Мир держается финал Прикольно. Я андертейла люблю почти так само, як фрейві найтфалкін, но трохи менше. 不能说的阁老一方不应该给你拿到东西拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这几个小时拿到这一起起起起起起起起起起起起起起起 Це существо получиться. Якщо Елей переспить з мутантом якимсь. Цю анімацію я, кстати, дуже люблю.

Окей, питань нема, кроме одного. Що так мало сиру? Так, ладно. Тут десь... Тут десь на чуть больше половины заполнилось. Помогите! А Постойка, что-то здесь не так. Ага! Втихаря сидишь за компом. Постойка, ну, окей. О, це тупо я, коли на математики і на українській мові. Коротше, це я завжди. О, футболісти. Oh, <laughs> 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 Мне просто интересно Это что, это что нафиг заражение против зомби на минималках? Ребята, сегодня я буду заливать этого медведя пеной для бритья Греть феном Кидать в него лезвие Пилить ножовкой Еще мы сожжем на нем несколько бенгальских огней Заморозим газом

это там держит. А, барьеры, да. Чё? Чё так медленно? Да, да быстрее же, блядь! Триста. Он все Да. Пока я спала, родители подумали, что я умерла. И решили меня похоронить заживо. Когда я проснулась, было очень темно. Благо у меня в кармане был телефон. Я его достала и начала играть в Бравл Старс. А у меня такой самый телефон? мне очень повезло. Я заспавнилась сразу возле двух банок и заняла топ-1. Когда у меня кончилась зарядка, стало темно. Я достала зажигалку и подожгла гроб. Когда он сгорел, я начала телефоном копать туннель вниз. Спустя час мне стало жарко, потому что я была близко к ядру земли. Понятно. Я не сдавалась и прокопалась прямо в ад. К сожалению, меня оттуда выгнали за то, что я издевалась над демонами. Поэтому я попала в рай. Из рая меня тоже выгнали за то, что я слишком добрая. И вот я оказалась на земле. Подхожу к своим родителям и говорю им, сюрприз!

Если под этим видео будет 5 лайков, я скачаю не только Чарли за стик, а еще и Суимбу. Окей. ось там okay. дальше? Пять, мять, взять, люд до топ, пей, плей

Oh, so cool. Annoying. Just stop the grief. Want to taste the honey? Do you want to Но бы разражают, гриферы взрывают. Хочешь склянку меда? Скажи об этом пчелам. Пламя разгорается, тут гасты часто спавнятся. Кошак не приручается. Андрей! Пельмени готовы! Ага, ну про, ну про все знают, да.